готовить? Да, ты там идешь, выбираешь и готовишь сам. А, берешь сырые морепродукты? Да, берешь сырые морепродукты и жаришь их сам на огне. Я так люблю жарить. Вот сейчас мы кушаем, я всем жарю, а они и все разбирают. Прикольно? Мне так нравится. Ну, Так, а ладно, что мы ставьте еще лайк. пожарили? Давай покажем. Да? Что мы еще? А, еще креветки такие сделали. Прекрасно. Это я готовила сама, я все готовлю сама. Молодец. Я всем готовлю, а они все кушают. То есть ресторан самообслуживания, сам себе жаришь, да? Да,